아이고.

Проверим широкий. Откуда это? Меня зовут Геннадий Махненко. Я священнослужитель, директор детского реабилитационного центра Республика Пилигрим. К нам пожаловали защитники Мариуполя и Украины вот на такой роскошной технике. Что естественно для детского дома является абсолютно потрясающим событием. Мы немножко обеспокоены, потому что детвора так облепила технику, но. Безопасность гарантирована. Мы вновь и вновь хотим сказать спасибо всем людям, всем ребятам, солдатам, которые стоят на защите Украины и нашего города. Наш детский центр пережил две эвакуации. Некоторые наши приемные сыновья, мои приемные дети, у меня их 32, да, воюют некоторые. Вот прямо сейчас один из моих сыновей расстаемся, уезжает на передовую после небольшого отпуска. Мы благодарны всем защитникам Мариуполя. Спасибо, ребята, что вы между нами и врагами нашими. Даст Бог, доживем до мирного неба над всей Украиной. Это наклеечка. Спасибо, кстати, за это. Велешь чтобы мне подогнать? <свят> Говорят, Балаклава, чисто зимняя. Пошли в добровольцами, сейчас мы уже национальной гвардии, но когда мы шли в свое время, мы поехали на войну, потому что не могли смотреть, как на нашу страну нападают, отбирают наши земли. Приехали, воевали, были ранены вдвоем возле Мариуполя. В общем, хотим сейчас строить новую страну, и понимаем, что за нас и кроме нас, и для нас никто ее лучше не построит, чем мы сами. Ну и мы. Мы сделаем все возможное, чтобы вернуть дома детям, которые со мной общались только и говорили, что хотели бы вернуться в Донецк назад. Вот. Я думаю, мы все сделаем возможное, чтобы смогли вернуться поскорее. Маленький хлопчик, що носить короткий чубчик І мріє про мир у домі, а треба то стане в окоп обороні у кров, це школярка юна, окутана стягом, жовто-блакитним горять у неї очі. Як веде маскувальну сітку до ночі?